Дорогие друзья, всем привет! В этом видео я расскажу, как избавиться от скрипа дисковых тормозов. Ну, у вас, наверное, происходило такое, но может быть. Но если у вас это произошло, то обязательно зайдете и посмотрите, как от этого избавиться. А я вам об этом все расскажу и подробно покажу. Как видите, у меня вот дисковые тормоза тоже. У меня прошла такая проблема. У меня появился скрип. Вот даже когда я тормозил, появился скрип. Даже когда не тормозил. Наоборот, надо было тормозить, чтобы скрип убрался. Я понял, как от него избавиться. Это гарантированно. Так что, погнали, я в этом все расскажу. Вы в этом всем убедитесь. Что нам для этого надо? Нам понадобится что для начала? Нам понадобится, снять заднее колесо. Заднее или переднее, где у вас вообще скрип произошел. Снимаем колесо. Так, раскрутили. Болты все куда-нибудь складываем, чтобы не потерялись. И снимаем колесо. Для этого нам надо петух отодвинуть в сторону. И колесо само снять. Так. Снимаем колесо. Петух мы убираем в сторону. Так. В общем, снимаем, петух убираем. Колесо. Вот так вот. Снимаем. Ставим в сторону колесо. Ребят, чтобы не испачкаться, лучше одевайте перчатки. Но у меня, я пользуюсь такой смазкой, которая она легко стирается. Так, специальная велосипедная продается в велосипедных магазинах. Вот мы видим вот такие тормоза. Вот у нас колодочки, как мы видим. Так. Так, как они снимаются? Вот такая вот вентиль тут есть. Вот. Вот такой вот вентиль. Для этого мы что сделаем? Мы с обратной стороны, вот тут есть вот такая вот штучка. Вот это сам вот этот, который у нас есть вентиль. Его надо снять. Так. Переворачиваем. В общем, друзья, я поставил на паузу. Вот, снял его. Выглядит примерно вот так. Положим недалеко тоже, чтобы... Далее, тормоза. Мы их там внизу подцепливаем пальцем и вытаскиваем. То есть их. И у меня, как видите, дорогие друзья, одна колодка. Вторая колодка у меня сломалась, я ее заранее снял. То есть она полностью стерлась, потому что это была неисправна. Как мы видим. Дорогие друзья, колодка, видите, вся черная. Вот эта черная, все на ней, и придает скрип. Нам, когда при торможении или просто. Как от этого избавиться? Для этого, чтобы нам от этого избавиться, нужно сделать просто. Для этого я припасывал много картона. Просто берете колодку, берете это и начинаете тереть об картон. Картон можете использовать любой, который вам нравится. Видите, она почти черная, вот эта всякая вот грязь, она убирается частично. Для этого надо еще немножко потереть. Лучше трем. Если видите, что картон плохо трется, можете взять другой картон. Вот видите, картон весь черный вот становится. Чернеет.
Это вот из-за этой грязи. Вот мы видим то, что появилась вот такая как бы колодка, вот видна железная с крошкой такой небольшой. Видите, черная вот грязь вся пропала частично. Ну, уже не частично, уже более даже, чем она была. Я предлагаю до конца уже дотереть. Все, дорогие друзья, видите, она чистая, вообще блестит прямо. Можно так сказать, конечно. Уже черная вся эта пропала. И все. В этом весь, ну, как бы, сам смысл. Вот колодочка стала чистая. Теперь что вы делаете просто, дорогие друзья? Берете, вставляете, даже у вас должны 2 колодки быть, не одна, как у меня. Вставляете ее вот в эту штуку, специальную для этих тормозов, и вставляете обратно, тем самым вот этой вот штучкой обратно зажимаете ее. Я вам сейчас все подробно покажу. Так. Вставляете ее вот так, как она и была. Вот, у вас происходит такая. Тут еще одна колодка должна быть. Но у меня потерялась. Поэтому и вставляете обратно таким же макаром, как и вытаскивали. Сюда же, вот так. По равновесию вставляете. Как видите, я ее поставил. Теперь нам остается взять вот эту такую штучку. И вот с этой стороны вот так ее туда ставить. Смотрим, что ровно было. Оп, она с этой стороны вылезла. И мы ее зажимаем. Ну все, поставили вот эту штуку, зажимали. Все, колодки у нас должны стоять ровно. И также вставляем колесо и можете прокатиться. Смотрите, друзья, если я вам помог, то поставьте лайк. Если не помог, также поставьте дизлайк. Но также оцените видео и подпишитесь на канал на мой. Также поставьте на колокольчик, чтобы не пропустить выходы новых видео. Ну, а всем спасибо, всем пока.